20 Виглядає трошки підозріло. От як ви на це відреагували? Ну то реальне наше життя, що ми можемо зробити. Що означало те, що ви сказали, що ці вибори нічого не вирішують, поживемо далі все. Ну, я ж вам серйозно випадку. В должен початися новий чемпіонат. Ну, дай Бог этот закінчиться, правильно? Сколько у нас в клубов прем'єр? 14 или 15? 14, да? А сколько будет в следующем чемпіонаті? Не видно. Ну так вот это же должен решать будет будущий президент Федерации футбола. Это ляжет на его хрупкие плечи. Справится ли он с этим или нет. И, кто и, бы, кто вообще, бы все... он ни был, правильно? То есть как он будет убеждать, допустим, владельцев клубов, дальше финансирование продолжать то есть в стране, экономический кризис, падение производства, падение оборота, гривна 40, ну не 40, извините, 30. Была 25, там, а я вчера ну, опять вроде поднялась. То есть, есть нестабильность валюты, ну, то есть, банковская система. В общем, много проблем. Но опять же, понятно, что будет дальше, там, как будет и процесс с Донбассом. Пять а, клубов из 14 у нас играют не на своих стадионах. И у нас будет шахтер-таки львов и будет шахтер то, то есть вопрос сегодня не стоит вопрос по вилке Коломойске или галисия, правильно? Сегодня вопрос о существовании футбола. Поэтому я бы убрал бы вот эту интригу. Неважно, кто будет, важно, что будет дальше с футболом. Сегодня не будет.